привет! Сегодня я буду строить самолеты. И спасибо вам за 3 подписчика. Я очень рад, что у меня появилась хоть какая-то аудитория. И мы будем строить с бюджетом там $1, $10 и $100. Ну там 1000, 100 тысяч и 1 миллион. Первый, конечно же, будет плохим. А плохим он будет потому что у нас бюджет только $1. У нас даже на пропеллер не хватит, наверное. Ну, давайте за баланс выйдем. Что ж терять. И вот у нас получился вот такой вот самолет. Или как еще? Просто что-то получилось. Что-то получилось. Оно летает. Пипец, оно реально летает. Оно летает. Это мясо схавает даже веган. Все, спали. Все, нет самолета. Куда? Улетел. Все, удаляем его. А сейчас мы едем туда. Вы спросите, вот, что вот это вот такое, да? А я вот вам это покажу в конце видео. Ну, теперь у нас бюджет $10, и можно реально разгуляться. Теперь берем... Что берем? Вот этот, наверное, булыжник. Потом делаем вот это вот. Нос какой-то. Хоть какой-то. Чтобы он летал нормально. Потом цепляем сюда вот пропеллер. Да, пропеллер сюда цепляем. И самое главное, чтобы была аэродинамика, конечно же, нужно крылья. Так это нужно как-то вот так вот развернуть. Да? Вот так. Теперь у нас осталось $2. $2 это... на сиденье вот такой вот штука. Давайте маленьким сделаем, чтобы не перевесить. Отцепляем. Убираем уши. Ой, стой ты! Куда? Боже. Напугались, а. Чем он полетит? Так, давай-ка вот так вот, да? Как-то неровно. Ну, ладно. Так вот мы поправим. Вот так вот. Все же прицеплено. Да? Все, давайте. Врум, блин. От винта, как говорится. Оно летает. Оно летает! Оно летает! Ой. Да, приложение центра выключу. Ну реально летает. Ну и хорошо летает. Мне понравилось. Ну, это бюджет $10. Очень хорошо. Так, теперь... мы разбиваемся! Бух! Это он отпрыгнул. Так, теперь мы это удаляем. И теперь у нас бюджет $100, да?
Да. Теперь берем вот эту бочку, вот так вот разворачиваем и увеличиваем до вот таких вот размеров, да? Вот так вот. Потом вот так вот делаем. И у нас становится такой вот. Берем крыло и увеличиваем его. Как крыло от самолета. Нет, не будет. Разворачиваем. И вот так вот кидаем. Тут какие 2,50. Значит, вот так вот. Вот. 51. Вот. Тут тоже делаем 2,51. Тут тоже 2,51. Вот. Теперь цепляем их. И от самолета. Сваты. Теперь вот так. Вот так. Классно. Теперь у нас есть нормальный бюджет на нормальное кресло. Ну, я так думаю. У нас осталось... Сколько? 32 доллара. Короче, сразу покупаем пропеллер. Покупаем пропеллер, значит. Теперь 26 долларов осталось. Тут что положим? Реклама. Все, рекламу я пропустил, значит. Вот эту берем. Носовую часть. Так. Пропеллер делаем больше. Все. Сделали самолет. Включаем. Как говорится, от винта. Ой. Что это было? От винта. Без этого улетели. Блин, а что делать? Ладно. Реально какой-то вертолет получился. Ну блин, я цеплять не умею совсем. Ладно. Ну и улетай. Ой, что сделать? Она тут летает. Так, теперь у нас бюджет 1000 долларов. На 1000 долларов уже реально можно сделать нормальный самолет. Так, берем снова эту бочку, наверное. Делаем ее больше. Мне только до 14 минут надо. И потом наподобие этого сделаем. Так, где сиденье? Нам тут. Потом у нас уже хватает точно денег на вот это вот.
Значит, мы сюда просто вот так вот прицепим. Теперь крылья дорого стоят, значит, будем импровизировать. Так вот. Будем импровизировать. Это какая-то спутниковая тарелка получается. Ну, которая в космосе летает там. Нам связь дает. Так, прикрепляем. Ну, не главное, что не ровно там. Шестое, точно. Так, делаем. Ну и руль пусть будет тоже. Так. Ну, не буду прилетать. Надо добавить аэродинамики. Так вот подойдет точно. Потом что мы делаем? Вот так вот. Вот эту берем. Увеличиваем. Вторая часть будет, потому что, наверное, не влезет его. Так, давайте. Ой, точно. Надо, блин, на этом выйти и сцепиться с этим. Ну, еще добавить сюда вот крыло и... нет еще. Точно нет. Так вот, значит, будет. Потом делаем вот так вот. Угу. Разворачиваем, вот так делаем. Это будет специально. Подходит. Так, тут ничего не прикреплено. Да, все нормально. Опачки, центр тяжести. Центр тяжести. Ладно. Ну, ладно, потом. Ой, что сделал? Смотрите, какая луна красивая. Не могу. Давайте садимся. Ой, все. Через 1 минуту. Так, ну давайте быстренько проверим. Все, летим. Летим! Летим! Мы летим! Поворачиваем. Ой, что сделал? Ладно, проверим самолет. Теперь вторая часть сейчас будет. Ладно, всем пока.